Ребят, всем привет! Такой вот у меня на даче шкафчик висит. Дело в том, что дверки вот так вот скрипят. Избавиться от этого скрипа очень просто. Берем ВД-40 и брызгаем на петли. Раз. Два. Второй дверки тоже брызгаем. Так. И теперь посмотрим, что у нас получилось. Скрипа нету. Ни скрипа, ничего не осталось.